Ви дивитеся суботнє інтерв'ю, мене звати Олена Римовська. Вітаю! Що загрожує військовому після повернення із зони бойових дій і чому це повернення у мирне життя може обернутися стресом? Про це ми будемо говорити сьогодні із Крістіаном Жерегі, документалістом, бойцем добровольчого батальйону Київська Русь. Добрий день, дякую, що ви до нас завітали. за вітання. Зона АТО повернення проект, на який зараз ви і ваша команда збираєте гроші, мета зняти. Соціальні ролики, які б звернули увагу суспільства до психологічної, соціальної реабілітації військових після того, як вони повернуться у мирне життя, от е, як ви плануєте це робити? Як зробити так, щоб е, відеоролик, соціальна реклама дійсно звернула на це увагу? І, взагалі, оце питання психологічної реабілітації бійців. Наскільки зараз е, на нього звернена увага суспільства? Поміці. Украина 20 лет не вела военного конфликта, думаю, всем это военных конфликтов, думаю, всем это известно. После 89 -го года, после возвращения бойцов из Афганистана, с, э, э, скажем так, эта проблема активно замин заминалась, не существовало э, полноценной поддержки программ реабилитации до сих пор. Э, те, кто вернулся с Афганистана, например, до сих пор э, нам знакома эта проблематика, еще, то есть мы очень много общались. В свое время еще даже на Майдане с теми, кто прошел афганский конфликт, возвращался и так и не вернулся до сих пор в полноценную жизнь. Все равно где-то что-то недолечено, где-то что-то существуют какие-то коллизии, конфликты в, с, с обществом. Сейчас очень важно с нашей точки зрения опираться на иностранный, на зарубежный опыт, опыт стран, которые, в которых военный контингент принимал участие в военных конфликтах, и тех стран, которые способны были, которые помогли э, адаптации и возвращению бойцов к мирной жизни. Э, для этого мы сейчас в составе команды, которая собрана в том числе из иностранных специалистов, в том числе в ней присутствуют э, специалисты из Америки, специалисты из Европы, э, с, с точки зрения аналитики, с точки зрения антропологии, психологии и так далее, эту проблему а, разбираем на составные части, а, разбираем то, каким образом месседж поданный через медиапространство, через СМИ может быть донесен до как до бойцов, так и до общества. И в том числе сотрудничаем напрямую, работаем. Это одна из инициатив, которая в том числе запустила Татьяна Рычкова, министерство, помощник министра обороны. И один из самых наших известных и таких наиболее рано, одним из первых начавших волонтеров, лидеров, скажем так, волонтерского движения в Украине еще со времен Майдана. А за вашими спостереженнями, какие страны успешно справилися с этим вызовом? Взагалі, насколько успешно можно решить это вопрос? Ну, э, проблема в том, что, например, в Украине сейчас институции, которые позволили бы дать четкое понимание, э, то, что у части как какое-то процентное соотношение военного контингента существует э, а, боевое посттравматическое стрессовое расстройство, там, афган, как в народе называется афганский синдром, ничего не существует. И статистики, аналитики по этой, по этой сфере она очень разрознена и единой госпрограммы не существует. Если обращать внимание на опыт э, стран, которых, которые уже с этим сталкивались, э, если изучи, изучав, изучив эту проблему, можно увидеть, что, к примеру, Америка, Великобритания, э, Франция э, всегда э, государство всегда поддерживало, и в том числе частные инициативы, которые всегда поддерживали, э, скажем так, компании в медиа, компании в прессе, э, касательно последствий, и это же касается не только бойцов. Знаете, боевой Посттравматическое расстройство это только часть, часть общей проблематики. Потому что, например, на, на, кроме, кроме боевого, того, что у солдат, есть еще посттравматика, которая есть э, у скажем так, мирных жителей или э, людей, каким-то образом э, попавших в зону боевых действий или находящих, находившихся там. И все эти люди, их интеграция в общество после определенного периода уже э, не не так проста, как, как кажется. Кроме того, есть, эта проблематика раскладывается еще на много-много частей. Это все часть единой, а, единого комплекса, к которому мы, скажем так, не готовы. То есть мы все вошли в войну, а, не будучи к ней готовыми. Да? А, и сейчас по ходу действия, пока идет пока идут боевые действия на востоке Украины, сейчас пытаемся, а, пытаемся максимально сгладить эффекты, которые возникнут после, после военного конфликта. А на кого має бути орієнтоване таке відео? Ну, це громадяни чи це ті громадяни, які ухвалюють рішення на державному рівні? Тому що, вочевидь, це потребує якоїсь державної програми або ну, безпосереднього втручання держави в, цю, в це питання. Ну, понимаете, по-хорошему, э, однозначно, что у государства должна существовать единая государственная программа, э, должны существовать реабилитационные центры, э, программа психологической поддержки, как э, бойцовым семьям, программа поддержки там, э, в зоне боевых действий, и в том числе э, непосредственно директивы для командования э, подразделений, которые бы... Э, Командира, которые бы объясняли бойцам, должны быть прикрепленные психологи. Но это, опять же, если брать схему, которая как бы, существует и успешно применяется в мире. Потому что, к примеру, в Советском Союзе об этом никто не думал. Все-таки это отношение к солдату как к расходному материалу, оно еще оно существует в самой системе, которая потихонечку сейчас пытается, пытаемся искоренить. А в зарубежных аналогах всегда, например, после боя существует такое понятие, как дебрифинг, когда командир или психолог, прикрепленный к подразделению, раскладывает произошедшую боевую ситуацию, и сами солдаты, которые в ней участвовали, выговариваясь, освобождаются от этого. Оно не ходит в Сознание. Оно не остается там, как э, увиденный образ чего-то страшного, потому что, ну, стоит ли говорить, что на фронте ты видишь страшные картины, и когда вот ты с с, человека, с которым ты две минуты назад обнимался, общался, э, он стал за какое-то время твоим лучшим другом, когда ты его видишь э, э, в, как минимум убитым, а еще, как, как правило, попавшим после какого-то обстрела, э, то, это страшная травма. И... Э, Правильный подход, правильные превентивные меры – это тоже часть, часть этого всего. Отвечая на ваш вопрос, так, под, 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 подводя, черток, подводя итог, на, в первую очередь, понимаете, на, так, такого рода медиа программа, скажем так, мы не говорим о публицистике, мы не говорим о журналистике, потому что не все, не у каждого, кто возвращается оттуда, есть желание читать новости или даже смотреть телевизор. В первую очередь важно донести как до самих военных то, что у каждого, кто это прошел, нет нет ничего страшного, чтобы обратиться. У нас существует табуирование этой темы в, в обществе. Нет ничего страшного, если ты получил ранение, обратиться к, к медику. А вот если у тебя, скажем так у тебя существует какая-то программа после стресса в голове, да, которая не позволяет тебе нормально, нормально общаться с людьми. Эта, эта тема у нас табуирована. Бойцы не хотят, как бы, ну как это так, я пойду, их это наоборот, это злит, если им кто-то говорит, как это так, я пойду обращусь к психологу, психиатру, я не больной психически. Ну, это, это, табу, это социальное табу. Но взагалі, вот на фронте, мают возможность бойцы получить какую-то психологическую помощь? Вот, на прикладе Киевская Русь. Чи приезжают какие-то волонтеры-психологи, Безпосередньо до линии туда-фронту, чтобы поговорить с бойцами. Это возможно? А, однозначно, приезжают и. Опять же, это все не единая программа, это все волонтерская программа. К примеру, командир батальона «Киевская Русь» Андрей Янченко, капитан, он один из тех, кто, один из тех скажем так, немногих командиров, которые действительно озабочены этой проблемой и действительно знают ее проблематику. И даже несмотря на это, без, скажем так, без государственной поддержки, все-таки как у командира у него достаточно связаны были руки в том, в том плане, чтобы помогать бойцам, когда мы вступили в боевые действия, было, мягко сказать, не до этого. А, и на, если вы спрашиваете о а при конкретном примере батальона, то да, в Киевской Руси, например, в батальоне а, присутствовали на волонтерских началах а, психологи, которые в том числе оказывали какую-то моральную, психологическую поддержку бойцам. И надо сказать, что а, вот сейчас, встречаясь с ребятами, которые прошли выход из Дебальцевского котла, например, большинство из них, благодаря этой помощи, все-таки сейчас чувствуют себя многим лучше, чем те, кто вообще ее не получали. Это однозначно, это видно по глазам. Люди не замкнулись в себе, люди продолжают общаться, люди не а, ушли в в, не знаю там не стали заливать свое горе алкоголем и как-то более более адаптированы сейчас продолжают общаться и готовы как бы они не, не прошли стадию деморализации и готовы сейчас опять вернуться на фронт благодаря всего лишь небольшой части превентивных мер, которые осуществил а, командир батальона и а, психологи, которые находились в то время на фронте вместе с бойцами. Счету еще до социальной кампании на актуальную тему вот я хотела попросить наших видеорежиссеров показать фото Це абсолютно приватна ініціатива. Проєкт називається Veteran Vision Project. Я думаю, ви, мабуть, чули про нього. В інтернеті цих фото є багато. У Сполучених Штатах студент Девід Мітчелл почав подорожувати країною і фотографувати військових, які повернулися з фронту. І одна з проблем, які показані на його фотографіях, це потяг до фронту. Ветеранів до суїциду. От соціальна кампанія на таку тему має бути шокуючою для того, щоб вона дійсно е вцілила, е досягнула своєї мети? Ви знаєте, е є різні способи. Е Пробудить в людях самосознание, пробудить в обществе как, а, какие-то а, а, сделать активную какую-то реакцию, поднять этот вопрос а, там, в медиа-среде, поднять этот вопрос в СМИ, сделать так, чтобы этом говорили люди. Один из них, да, это там, к примеру, какие-то шокирующие компании. А, но опять же, стоит учитывать специфику, специфику общества, специфику ментальности. А, Все-таки для американского, скажем так, среднестатистического жителя а, существуют одни приемы которые гораздо понятнее гораздо ближе и гораздо лучше а, донесут месседж который который несет авторы а, какого-то социального продукта для украинского все-таки общество стоит учитывать что мы скажем так активная часть общества а, год был очень тяжелый был майдан потом был, было Тяжелое морально поражи, крымское поражение, оккупация Крыма после этого постоянное напряжение от э, зоны. То у нас общество уже ну, шокировано настолько, настолько, насколько это возможно, как раз сейчас очень важно донести какие-то месседжи до той части, которая э, не тратит сейчас все свои ресурсы, мысленные усилия на то, что на, скажем так, которые безразличны сейчас, то, что происходит в стране, это очень важно. Um, я хотела вообще про одну такую... Волонтерську ініціативу розказати: от одна з груп психологічної допомоги ветеранам військовослужбовцям працює зараз на території Михайлівського собору в Києві. Можливо, ця інформація буде комусь корисна з наших глядачів. Ця допомога абсолютно безкоштовна, і от ми попросили священника Сергія, який працює в цій групі, розповісти про те, з якими проблемами стикаються військовослужбовці під час служби і вже після того, як вони повертаються в мирне життя. Пропоную послухати коментар. военнослужащий, он приезжает домой, и он часто видит другую обстановку. Первое чувство несправедливости, потому что я там воевал и отдавал свою жизнь, а здесь он никому не нужен. Начиная от властей там, да, и людям вокруг, кто-то там им гордится, а остальным все равно. Неуважение чувствует к себе. Это один из признаков тоже ПТСР, что я не нужен никому. В семье тоже может быть воспринят недостаточно с любовью, потому что он возвращается другим, и семья его видит другим. То есть он сам может быть более агрессивным, может кричать во сне, может раздражаться. Злоупотребление было алкоголем. Часто войсковослужбовцы, они этого не замечают. Они видят, что вокруг что-то не так да, происходит, но свои недостатки, которые у них есть в связи с этим стрессом, они его не замечают. Давайте звернемося до того, насправді, чи ви бачите зараз, що держава рухається в правильному напрямку в решении этого вопроса. То есть, это сейчас остается только на уровне приватных инициатив? Ну, приватная инициатива одна из, один из способов достижения, который так же, как у, как у нас, так же и в других странах мира, в том числе, через культурную сферу позволяет доносить месседжи хотелось бы видеть однозначно чтобы кто-то из депутатов скажем так например из представителей народов в правительстве сейчас также также был заинтересован также поднимал этот вопрос хотелось бы видеть структурированную государственную программу которая бы включала в себя как, как подготовить превентивные меры, так и борьбу с последствиями данной проблематики. А, вот касательно комментария, который дал ваш корреспондент. Это абсолютно, абсолютная правда. И проблема, вы знаете, лежит не только в, в самих военных. Есть, это всегда будет... В ближайшее время нам еще предстоит активность с этим столкнуться. Но чем дальше будут эти боевые действия, тем больше это будет усиливаться, набирать обороты. Потому что у нас в АТО участвовало больше 100 тысяч человек. И, скажем так, приближенные к к непосредственным участникам боевых действий, это еще это почти была, там большая треть, треть населения, а, как каждый раз, когда военные попадают куда-то, скажем так, в мирную жизнь и видят человека, который не пошел на войну, всегда будет это, всегда будет это столкновение психологическое, потому что как это, почему я должен был воевать за него, а у того, кто не пошел на войну, есть внутреннее оправдание всегда этому, э, и он всегда будет э, определенным образом это сопротивление показывать, проявлять на уровне э, простых, не знаю, человеческих взаимодействий, там-то водитель такси, э, охранник какого-нибудь клуба, еще что-то, еще что-то, всегда будет, э, пока не пройдет время, это всегда будет э, Достаточно острая не состаковка, і, звісно, наприводить постоянно яким-то кризисним критичним ситуаціям. А до речі, оце питання, що людина, ну те, що порушив священик в своєму коментарі, це питання, що людина не бачить вдячності за свій героїзм, да або навіть можливо вона не вважає, що вона втіскуїла прямо героїчний вчинок, але сам факт того, що вона зіткнулася з такою небезпекою, і ризикувала своїм життям, це. Закладає в нього певне сприйняття того, що він зробив. От це питання людина очікує, що це буде якась вдячність від держави на рівні соціальної економічної підтримки. Чи це стосується от, визнання з боку саме громадян? І в якому вигляді тоді оця вдячність з боку громадян повинна бути? Так заведено, завідіношту. Мы не привыкли ждать от государства какой-то благодарности. И э, даже любая компенсация военному заранению, например, в, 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 большинством военных воспринимается как неожиданный сюрприз от, от государства. В том числе и какие-то награды, даже признание участникам боевых действий. А как раз проблематика лежит в том, что речь идет именно от благодарности от рядовых жителей которые часто люди не видят. Да, есть активная сердцевина, скажем так, которая э, встречает э, ребят с поезда, провожает. После этого человек попадает в какую-то социальную труду ста, сталкивается с бытовыми проблемами э, и видит колоссальное непонимание, колоссальное противодействие в, в, внутричеловеческое, то, о чем я вот, мне, да, на, в отвечении на ваш предыдущий вопрос сказал, э, со стороны обычных рядовых граждан. И... це приводить к очень гострим конфліктних ситуацій. Наприклад, є ситуація, що е, розповідають навіть мої колеги кажуть, що от їхала в метро, побачила військово. Ну, очевидно, людина приїхала з фронту і каже: Я не знаю, що зробити. Він заходить в вагон метро, а ну, всі мовчать, тому що і можливо, хтось хотів би щось сказати, але не знає, наскільки це коректно. От. Чи мають випадкові люди висловлювати якось вдячність? Чи мова йде про те, що людині потрібно показати розуміння на рівні родини, на рівні друзів, сусідів, тих, хто безпосередньо контактує? Ну а, ви знаєте, однозначно, однозначно, скажімо так, На уровне семьи человек, вернувшийся с фронта, будет все, время, все разговоры будут идти в основном про войну. И ему гораздо проще говорить с, со своими, скажем так, коллегами, с теми, кто там был, обсуждать какие-то вопросы, чем с цивильными людьми. Но при этом случайное, не знаю, случайное приветственное поднятие руки, когда кто-то там тебе... Ты едешь на машине, кто-то тебе там посигналил, помахал рукой, да? Это чувствуется особенно сильно, например, в Запорожской области Днепропетровской области. Это, ты едешь на военной машине, и тебе простые люди на улице выражают свою поддержку. И это очень сильно действует, очень сильно помогает, очень сильно э в работает на поддержание внутреннего состояния. А, к сожалению, картинка выглядит так, что действительно, ты едешь в метро, и люди стар стараются отвести глаза, потому что они или не знают, что сказать, э или у них есть внутреннее какое-то сопротивление, стыд э перед, э перед человеком в военной форме. От втрата віри у себе, маргіналізація, алкоголізм, суїцид, розвиток клінічних захворювань це можливі наслідки того, що людина з бойовим посттравматичним синдромом не звернеться за допомогою. А чи бачите ви зараз, наприклад, серед уже серед своїх побратимів, бо війна ще триває? Да, ми не говоримо навіть стільки про ветеранів, скільки про військових, які служать. Що з цими проблемами люди вже стикаються? Ну, а, с этой проблематикой мы знакомы еще с Майданом. А, все, что вы указали, только я бы, наверное, не стал так остро формулировать, как маргинализация, да. А, как бы человек, который прошел а, фронт, все-таки скорее он, а, у него повышенные, повышенные требования к справедливости, повышенные требования к, к чему-то. Однако, сталкиваясь с острым, острыми конфликтными ситуациями на бытовом уровне, происходит э, с э, немаргинализация, происходит, э, повышается, скажем так, Э, социаль... с, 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 не происходит социальной адаптации, происходит очень агрессивное э, противодействие со стороны, потому что там на фронте он привык решать вопросы силовым путем. А, и от этого возникают такие вещи, когда там, не знаю, военные, вернувшись с фронта, там, в какой-то э, столкнувшись с какой-то группой агрессивно настроенных граждан, бросают гранату в них. от этого так і происходит. це не маргіналізація, скорее это скорее просто не совпадение, э, уровня, опасности, уровня угрозы с его личным восприятием и і э, увеличивающееся дистанцирование між военным і обществом, куди воно звертається. Чи є психологічна підготовка бійців на етапі перед тим, як вони потрапили на фронт? От коли ви э, вступили в добровольчий батальйон, чи до того як ви поїхали на схід, з вами працювали психологи? Ну, стоит обозначить, что, например, батальон Киевская Русь, он э, вступил не, не одним из первых, но не самым первым туда. И на тот момент э, не было еще опыта, это было все. Как сказать волонтер, э, батальон, батальон терробороны. это все был составлен почти наполовину из э, участников майдана да, которых э, среди которых не проводилась такая работа и к сожалению да среди э, Среди мобилизованных, например, батальон произошла, произошли деструктивные процессы, которые э, осложнили дальнейшие там, как возвращение в батальон после, после первой ротации, так и э, их проблемы с обществом. Потому что классически традиционно подготовки э, тебя готовят к тому, чтобы убивать, но не, не готовят к тому, чтобы э, с этим потом жить, с этим осознанием. Поэтому тогда при психологии, психологи, психологи на, на тот момент не работали с батальоном. Сейчас уже работают, сейчас уже ведется превентивная работа, а, особенно в складе в составе тех а, военизированных подразделений, которые, а, скажем так, планируются к наиболее активным боевым действиям. То есть, там, к примеру, как ВДВ, а, воздушно-десантные войска, а те, кто наиболее будут активно находиться на передовой линии, они уже за ней. От підсумовуючи вже нашу розмову, ви я хотіла все таки сказати: ви громадянин Росії, і в лютому ви попросили президента України Петра Порошенка про українське громадянство. На якому етапі зараз цей процес? Mm, да, это действительно так. Э, в данный момент э, последние, скажем так, формальности касательно законной процедуры э, уже практически пройдены. Я уже надеюсь в ближайшее время, что этот вопрос был, будет решен. Потому что, конечно, э, находясь в, в моем в, в, как бы статусе э, и делая этот процесс, это очень-очень трудно, потому что пока ты все-таки не гражданин, пока ты не можешь там, заниматься официально какими-то... Проблематики, оно все только може бути на уровні частника коїта ініціативи. вот ви, документаліст, ви знімали документальне кіно, ви знімали про Майдан, ви були в Криму, ви бачили, як починалася ця окупація Росією Кримом. Як так сталося, що ви пішли в добровольчий батальйон воювати за Україну? Ну, очень просто. Я всегда на этот вопрос отвечаю примерно одинаково, потому что другого в, в, истолкования, наверное, быть не может. А, в силу ряда причин я в свое время из России уехал. А, я приехал сюда. И, условно говоря, я обозначил для себя лично Украину, границу Украины, как свой новый дом. Дальше случился Майдан. Дальше случились все эти события. Я был свидетелем э, силовой оккупации России, с нарушением всех договоренностей, как дипломатических, так и общественных договоренностей, оккупации Крыма. Э, я очень хорошо видел, как это происходило. И я в тот момент еще общался в том числе с, э, со своими знакомыми из России. Я видел результаты российской пропаганды там на общество видел этот переворот в сознании. И когда уже Россия перешла к активной фазе поддержки все-таки оккупация Крыма была относительно бескровной, не считая нескольких частных случаев. А когда уже э, поддержанный Россией сепаратизм на востоке э, маргинализированные слои населения, я ездил же еще тогда в, э, на Донбасс, когда еще не было активной фазы такого противостояния, но когда уже был э, и до того, и, и после того, как Славянский, Краматорск, и прочие центры были захвачены э, силы, силами спецопераций со стороны сбоку России. И общался с местным населением, которое еще, не, часть из них не перешла в военизированные формирование, но при этом уже ставила, например, на двух постах. И я видел ту, ну, то, как шел этот процесс. Я видел, как шла олимпинизация, маргинализация, по-простому, если говорить, то ну, люди, у которых и так уровень жизни, это всегда так было в политике России, что те, у кого война всегда создавала волнение, среди тех, у кого уровень жизни был крайне низок. И именно среди тех слоев населения, у которых уровень жизни был крайне низок на Донбассе, именно Россия поддерживала, подогревала, и потом, вот, когда уже в России появились первые признаки непосредственного вмешательства, непосредственного участия формирований формировании России на конфликте на Донбассе, тогда уже, тогда уже для меня просто стало естественным следующим шагом присоединиться в батальон, тем более под командование командира, который, с которым мы прошли в принципе весь Майдан с самого начала. Вы для себя уже видите конец этой войны? Сложный вопрос. А, о времени и датах, когда, возможно, закончится антитеррористическая официальная операция на Донбассе, говорить сложно, потому что все-таки мы не предсказатели, и даже лучший аналитик вряд ли сможет точно сказать там дату или когда точно будет конец сейчас наша задача подготовиться к последствиям и мы уже сейчас э, ведем работу над тем чтобы на превентивные меры над тем чтобы последствия были как можно более мягкие, чтобы страна не, скажем так, кроме какой-то экономической кризис, кризисной ситуации, не было еще тотального кризиса в социуме, а, а, в абструкции разрушительных процессов, которые приведут просто к полнейшей дестабилизации ситуации и полнейшему а, очернению у Украины перед европейским сообществом, перед, перед зарубежными партнерами, для того, чтобы были инвестиции в Украину, для того, чтобы общество, то есть те, кто нынешние герои, не стали криминальной средой, как это случилось в 90-х годах, например. Да, там участники обоих конфликтов, большинство, огромное количество из них, не найдя себе лучшего применения и не имея программы, стали просто криминалом. Добавлю, что... В ближайшие дни, в конце, в конце месяца, пройдет конференция стран-участников НАТО. Она пройдет в Киеве, касательно проблематики посттравматического синдрома военных. Как раз страна НАТО очень хорошо знакома с этой проблемой. И я надеюсь, что нам удастся наладить с взаимодействие. Буквально вчера мы встречались с военными аташе тех стран, которые присутствуют сейчас в Украине, дипломатические миссии, которые присутствуют. Мы обговаривали с ними эту проблематику и ведем работу, потому что э, на уровне даже не политическом, не дипломатическом уровне, а на уровне какого-либо меценатства, художественной среды, я не знаю, э, на уровне общественных инициатив Европа, и в том числе там, Европа, в том числе Америка, в том числе там, Британия, в том числе даже Франция готовы и хотят поддерживать, заинтересованы в том, что в Украине была стабилизирована ситуация, стабилизировалась даже после конца военного конфликта, чтобы Украина все-таки продолжала быть перспективным партнером для Европы. Я вам дуже дякую, Крістіан Жерегі, документаліст, боєць добровольчого батальйону Київська Русь, креативний продюсер проєкту Зона АТО. повернення був у нас у гостях сьогодні. Це було суботнє інтерв'ю. Мене звати Олена Римовська. До побачення.